Haribol? Oui, oui, c'est fait. Hare Krishna, cher Devo. Donc, nous reprenons nos études de Srimad Bhagavatam. Харе Кришна, дорогие преданные, мы продолжаем изучение Шримад Бхагаватам. Donc, Srimad Bhagavatam, 4e chant, 3e chapitre, à partir du verset 19. Четвертая песня, глава 3, стих 19. Tathari bhirna vyathate shili mukhai sheteri tango hridayena duryata svanam yatha vakradhyayam durukti bhir divani shampatyati marma tadita. Traduction. Les blessures occasionnées par les flèches d'un ennemi sont moins graves que celles dues aux paroles malveillantes d'un proche parent, car cette douleur continue à déchirer le cœur jour et nuit. Teneur reporté par sa divine grâce Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Sati aurait pu décider de courir le risque de se rendre chez son père, quitte à faire preuve de tolérance s'il lui adressait des paroles malveillantes, comme le ferait tout enfant face aux reproches de ses parents. Toutefois, Shiva le prévint qu'elle ne pourrait pas supporter de tels propos venant de Daksha. En effet, l'être humain, de par sa psychologie, ne s'afflige pas outre mesure si un ennemi vient à le blesser, car il n'en attend pas davantage de lui. Mais si un proche parent l'accable de dures paroles, il s'en ressent profondément, jour et nuit. Sa douleur devient parfois même si intolérable qu'il met fin à ses jours. Текст 19. Господь Шива продолжал. Стрели врага причиняют нам меньшую боль, чем злые слова родственника, ибо боль от раны, нанесенной близким человеком, терзает сердце, не утихая ни днем, ни ночью. Комментарий его божественной милости Бхактивиданты Свами Прабхупады. По всей вероятности, Сати решила все же рискнуть и пойти в дом к отцу в надежде на то, что даже если отец и заденет ее своими словами, она стерпит это, как сын терпеливо сносит все упреки родителей. Но Господь Шива объяснил ей, что язвительные слова, сказанные отцом, будут нестерпимы для нее. Психология человека позволяет ему легко примириться с тем, что враг причиняет ему зло. Терпеть страдания от врага вполне естественно. Но когда его грубо оскорбит родственник, боль от этой раны терзает его днем и ночью. В некоторых случаях эта боль становится такой нестерпимой, что человек даже кончает жизнь самоубийством. Donc, cette idée, en effet, que Seigneur Shiva présente ici dans ce verset, идею, что Господь Шива представляет в этом стихе, nous avons déjà vu cette idée présentée par Prahlad Maharaj. Эту идею мы уже видели сказанный и представленный Прахладом Махараджем. Prahlad Maharaj dit que, en fait, idée corporelle, cette idée que nous sommes ce corps, divise les êtres vivants en amis et en ennemis. Прахлад Махарадж говорил, что идея о том, что мы являемся этим телом, разделяет людей на две части – врагов и другов. Друзей. En
en fait, qui est notre ami et qui est notre ennemi, кто есть наш друг и кто есть наш враг. ce qui nous permet de gratifier nos sens, c'est notre ami. Те, которые позволяют нам наслаждать наши чувства, они наши друзья. Et celui qui nous dérange de gratifier nos sens est considéré comme notre ennemi. И те, которые нам мешают наслаждать наши чувства, они наши враги. Donc, pour qu'on trouve les véritables amis, nous devons sortir de cette conception corporelle. Чтобы найти настоящего друга, мы должны выйти из этой телесной концепции. Quand on comprend que nous sommes une âme, Когда мы понимаем, что мы есть душа, nous comprenons qu'en fait, tout le monde est ennemi et tout le monde est ami. мы понимаем, что все наши друзья и одновременно все наши враги. Tout dépend, tout dépend de la situation. Все зависит от ситуации. Souvent, par exemple, prenons un couple. Например, берем как пример одну пару, супружескую пару. Quand Marie achète des cadeaux pour sa femme, Когда муж покупает подарки для своей жены, il la glorifie en disant que tu es la plus belle, etc., etc. он восхваляет свою жену и говорит: ты самая красивая. Elle a tout ce qu'elle veut, etc. Если у нее есть все, что она хочет, Elle considère son mari comme un ami. она считает своего мужа другом. Mais quand son mari n'achète pas des choses dont elle a besoin, Но если муж не покупает вещи, в которых она нуждается, il contredit tout le temps. и все время говорит наоборот, Ou par exemple, commence à glorifier une autre femme, или начинает восхвалять другую женщину, immédiatement, ce mari devient un ennemi pour cette femme. тут же этот муж становится врагом для ее супруги, Ça, c'est la dualité. для ее жены. Это и называется двойственностью материального мира. Dans le monde matériel, cette dualité, on peut trouver partout. Эту двойственность в материальном мире можно найти везде. Chaque chose est en même temps grande et petite. Каждая вещь одновременно и большая, и маленькая. Et lourd et légère. И тяжелый, и легкий. Et cher et pas cher. И дорогая, и недорогая. Dans le même contexte, ami et ennemi, c'est toujours dans l'idée de dualité. И друг, и враг тоже находятся в том же двойственности. Et ici, Shiva dit qu'en fait, cette dualité vient de cette fausse idée que nous sommes ce corps. И тут Кришна говорит, что эта двойственность исходит от идеи, что мы являемся этим телом. Quand quelqu'un qu'on considère un ennemi, il nous blesse, Когда тот, которого мы считали своим врагом, оскорбляет нас, nous pensons que c'est normal. De toute façon, c'est notre ennemi. мы считаем, что это нормально, потому что он наш враг. Mais celui qui nous fait toujours plaisir, qui nous aide à gratifier nos sens, il nous blesse. Но когда тот, кто всегда нам давал наслаждение, нас оскорбляет, Autrement dit, il dérange
pour gratifier nos sens, И с другими словами говоря, он нам мешает наслаждать наши чувства. hmm, nous, nous sentons une forte douleur. Мы чувствуем сильную боль. Hmm? Pourquoi? Parce qu'on a considéré cette personne, on a considéré comme un ami. Почему? Потому что мы его считали своим другом. Quand par exemple, on s'abandonne à un maître spirituel, Например, если мы предаемся к духовному учителю, nous devons sortir de ce concept corporel. тогда мы должны выйти из этой телесной концепции. Et notre relation avec maître spirituel doit devenir une relation transcendantale. И наши отношения с нашим духовным учителем должен становиться духовным, трансцендентальным. Au-delà de bon ou mauvais, au-delà de agréable ou désagréable. Вне хорошего или плохого, вне приятного или неприятного. Pourquoi? Parce que maître spirituel peut nous dire quelque chose qui ne nous plaît pas. Почему? Потому что духовный учитель может нам сказать что-то, что нам не нравится. Ou il peut nous priver d'une activité à laquelle on est très très attaché. Или он может нас лишить деятельности, к которому мы очень привязаны, к которой мы очень привязаны. Et nous pouvons se sentir mal en disant que bon, si c'est comme ça, j'abandonne. Мы можем себя чувствовать плохо и сказать, что ну, раз уж это так, я все оставляю. Et on peut abandonner la conscience Krishna. Мы можем оставлять сознание Кришны. Ça, c'est pas une bonne attitude. Это не хорошее поведение. Voilà pourquoi, en fait, l'homme ne doit pas diviser les êtres vivants en amis et ennemis. Вот почему человек не должен разделять людей на категории друга и на категории врага. Comme si on comprend que nous sommes une âme, Если мы понимаем, что мы есть душа, nous comprenons que les autres aussi, c'est une âme. мы понимаем, что другие тоже являются душами. Si je suis Satchitananda, Если я являюсь Сатчитанандой, les autres aussi, c'est Satchitananda. другие тоже являются Сатчитанандой. Ça veut dire, et moi et eux, nous sommes éternels, pleins de connaissances et en félicité. Это означает, что я и они, мы вечные, в полном знании и блаженстве. À partir de cette connaissance appliquée dans notre vie, если мы применяем эту концепцию в нашей жизни, nous commençons à avoir un certain sentiment de compassion. с этого момента мы начинаем сострадать других. Par exemple, il y a quelqu'un qui est vraiment, pour nous, c'est quelqu'un de très mauvais, c'est notre ennemi. Например, кто-то наш враг. Et on commence à désirer sa mort. И мы желаем его смерти. Pourquoi ne pas désirer son changement? А почему не желать, чтобы он изменился? Par exemple, pourquoi ne pas désirer qu'il
il change et il devient un dévot de Krishna. Почему не желать, чтобы он изменился и стал преданным Кришне? Pourquoi on veut sa mort? Почему мы хотим его смерть? Excusez-moi. Pourquoi on veut sa mort? Parce que parce que c'est plus facile. Почему мы хотим его смерти? Потому что это более легкий вариант. Parce que comme ça, ce qui nous dérange est supprimé. Потому что мы хотим стереть то, что нам мешает. Ce qui nous dérange pour gratifier nos sens. Стереть то, что нам мешает наслаждать наши чувства. Et maintenant, imaginez que vous ne gratifiez pas vos sens. И сейчас вы представляете, что вы не наслаждаете ваши чувства. C'est quoi qui va vous déranger? Тогда что будет вам мешать? Rien. Ничего. Vous n'aurez plus d'amis et des ennemis. Тогда у вас не будет ни врагов, ни друзей. On va considérer tout le monde, chaque être vivant, une particule de Krishna. И тогда мы будем считать, что все остальные частички Кришны. Et on aura ce désir de aider à chaque être vivant de retrouver ce que j'ai retrouvé moi-même. И тогда мы стараемся помочь другим найти то, что я сам нашел. Si j'ai trouvé Krishna Prema, je veux bien que tout le monde goûte ça. Если я нашел Кришну Прему, тогда я желаю, чтобы все попробовали это. Mais quand je suis dans le concept corporel, Но когда я в телесном концепции, je garde pour moi. я это держу для себя. Ou bien je veux partager seulement avec ceux qui je considère comme mes amis. Или я хочу делиться этим с теми, которым я считаю другом. Donc, Shiva dit qu'en fait, quand quelqu'un qu'on aime nous blesse, cette blessure nous torture jour et nuit. Шива говорит, если кто-то нас оскорбляет, который является нашим близким, это нас терзает день и ночь. En fait, c'est à cause de l'attachement au plaisir des sens. И это происходит потому, что мы привязаны к наслаждениям чувств. Par exemple, une forme de gratification des sens comme le faux prestige. Например, ложный престиж является одним из видов наслаждения чувств. On a invité tout le monde chez quelqu'un et on m'a pas invité. Например, всех пригласили кому-то домой, а мне не пригласили. Tout de suite, cette personne qui invitait tout le monde sauf moi devient mon ennemi. И сразу же этот человек, который пригласил всех, кроме меня, становится моим врагом. Et si je suis très très attaché à ce faux prestige, ça va me mordre jour et nuit. Если я очень привязан к этому ложному престижу, это будет меня терзать день и ночь. Le verset 20. Chère épouse au teint de neige, bien que d'entre les nombreuses filles de Daksha, tu sois de toute évidence la favorite, tu ne seras pas honorée pour la simple raison que tu es ma femme. Au contraire, tu regretteras d'être liée à moi. Моя светлоликая жена, все
всем известно, что ты любимая дочь Дакши, и тем не менее тебе не обрадуются в его доме, потому что ты моя жена. Мало того, тебе придется еще пожалеть о том, что ты связана со мной брачными узами. Il y a un proverbe qui dit que dis-moi qui est ton ami, je vais dire qui es-tu. Есть такой Такая пословица. пословица. Есть такая пословица, которая говорит: скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. En fait, ce qui se passe, c'est que ça, c'est aussi, on peut voir sur deux niveaux. Вот эту пословицу мы можем посмотреть на двух уровнях. De conception corporelle et spirituelle. С точки зрения телесной концепции и с точки зрения духовной концепции. Par exemple, Krishna agit de point de vue spirituel. Например, Кришна действует на духовном уровне. Hein? Krishna dit dans la Bhagavad Gita, je suis l'ami de tous les êtres vivants. Кришна говорит в Бхагавад-гите: «Я есть друг всех живых существ». Hein? Ça veut dire il est l'ami même de Adolf Hitler, de Staline, etc. Это означает, что он даже друг Адольфа Гитлера или Сталина и так далее. Dans ce cas-là, si on applique ce proverbe d'une façon mécanique, on peut dire que si Krishna est un ami de Adolf Hitler, donc il est comme Adolf Hitler. Если механически применять эту пословицу на вышесказанное, получается, что Кришна похож на Адольфа Гитлера, потому что они друзья. Mais on ne peut pas appliquer ça sur le plan spirituel. Ça, on peut réfléchir si on applique sur le plan matériel. Но это неприменимо на духовном уровне, это применимо только на материальном уровне. Comment on peut appliquer ce proverbe sur le niveau spirituel? En disant que, bien sûr, que si Adolf Hitler c'est Satchitananda, donc Krishna est aussi Satchitananda parce qu'il est son ami. Мы можем сказать, это если применять эту пословицу на духовном уровне, мы можем сказать, что Адольф Гитлер Сатчитананда, потому что Кришна. Если Адольф Гитлер Сатчитананда, это значит, что Кришна тоже Сатчитананда. Okay. Donc, mais ici, dans ce verset, Shiva dit que là où tu vas chez ton père, в этом тексте Шива говорит: туда, куда ты идешь у своего отца, tout le monde est censé d'avoir ce concept. Те, которые находятся там, имеют такую концепцию. Et si tu vas y aller, ils vont dire que tu es pareil comme Shiva. Если ты туда пойдешь, они скажут, что ты такая же, как Шива. Et si Shiva a mérité cette blessure et ces châtiments, tu vas les mériter aussi. Если Шива удостоился этим оскорблением, значит, ты тоже. Et il dit que tu vas regretter que tu es allé là-bas. И ты сожалеешь, что ты пошла туда. Et tu vas regretter que tu es lié avec moi par les liaisons conjugales.
ты будешь сожалеть, что ты связана со мной супружескими отношениями. Parce que, pourquoi dit cette dernière phrase Shiva dit? Почему вот эту последнюю фразу Шива так сказал? Parce que quand Sati va voir comment tout le monde joyeux, gentil, gentil et dans une bonne humeur, Потому что когда Сати увидит, что все находятся в таком хорошем, добром настроении, et à cause de son mari, elle ne peut pas y participer, dans son cœur, elle va avoir un regret. и когда она поймет, что из-за своего мужа она не может в этом участвовать, она будет сожалеть. Seigneur Shiva est une manifestation de Krishna. Господь Шива является проявлением Кришны. Donc c'est pour ça qu'il connaît le passé, présent et futur. Вот почему он знает прошлое, настоящее и будущее. Et pour ça, en voyant le futur, il essaye de changer cette envie de Sati d'aller à ce sacrifice. И видя будущее, он старается, чтобы предупредить Сати не идти к отцу на жертвоприношение. Le verset 21. Celui qui, dominé par le faux ego, vit continuellement dans un état de souffrance autant mentale que physique, ne peut tolérer la gloire qui s'attache aux êtres réalisés. Lui-même incapable de s'élever au niveau de la réalisation spirituelle, il les envie tout autant que les êtres démoniaques sont envieux de Dieu, la personne suprême. Человек, которым руководит ложное эго, постоянно испытывает страдания, причиняемыми ему умом и телом. Поэтому величие осознавших себя душ не вызывает у него ничего, кроме злобы. Лишенный надежды подняться до их уровня и обрести самоосознание, он ненавидит их так же, как демоны верховную личность Бога. Donc, ce genre de personnes décrites dans ce verset, Такого типа людей, которые описаны в этом тексте, ils ont aussi leurs idées, qu'est-ce que c'est un ami. У них тоже есть своя идея, кем является друг. Et cette idée est toujours une idée corporelle. И эта идея всегда телесная идея. Par exemple, vous pouvez voir et observer comment les démons, les gens très méchants, très démoniaques, etc., cherchent une amitié avec les personnes pures, honnêtes, etc. И вы можете наблюдать, когда демонические злые люди ищут дружбу с хорошими людьми. Чистыми, честными людьми. Pourquoi ils veulent ça? Почему они этого хотят? Pour la même raison. Для того же, По этой же причине. по этой же причине. Parce qu'on a dit que dis-moi qui est ton ami, je veux dire qui es-tu. Потому что мы сказали, скажи мне, кто твой друг, я скажу, кто ты. Par exemple, s'ils veulent que quelqu'un leur fasse une confiance, ils cherchent quelqu'un très honnête, ils l'amènent avec lui, ils le présentent comme son ami. Например, если они хотят, что кто-то доверял им, они находят кого-то и приводят с ним к этому другому, как свой друг, представляя как свой друг. Non,
Mais en fait, comme ça, les gens disent, bon, quand même, s'il est l'ami de cette personne honnête, donc cette personne honnête ne va pas faire une amitié avec quelqu'un qui est mauvais. И люди думают, если этот человек с таким хорошим другом, и этот хороший человек не сделал бы дружбу с плохими, это значит, что тот тоже хороший. Mais en fait, ce genre de personnes malhonnêtes, même dans ce cas-là, leur souffrance ne s'arrête pas. Даже в этом случае для таких нечестных людей все равно страдание продолжается. Car le faux ego ne laisse jamais une pleine satisfaction. Потому что ложное эго не дает наслаждаться полным образом. Et en fait, quand il voit quelqu'un qui possède un bien matériel ou une gloire ou les qualités extraordinaires, Такого типа люди, когда видят, что у кого-то есть слава или богатство, или какое-то драгоценность. Имущество. Ils veulent le posséder. Они хотят присвоить это. Нет. Хотят обладать этим. Хотят обладать этим. Ça, c'est la manifestation de la concupiscence. Это проявление вожделения. Et quand cette concupiscence n'aboutit pas, и когда это возделение не завершается успехом, il commence à envier cette personne. Они начинают завидовать этому человеку. Et quand cette envie augmente, и когда эта зависть становится все больше и больше, les gens cette personne commence à détester cette personne. И такие люди начинают ненавидеть этого человека. Et ils veulent absolument supprimer cette personne. И они хотят за всей ценой уничтожить этого человека. Et Seigneur Shiva dit qu'en fait, ça ressemble à la même chose, comment les démons détestent Seigneur suprême. И Господь Шива тут в этом тексте говорит, это похоже на того, каким образом демоны ненавидят верховную личность Бога. Donc, il faut vraiment faire attention pour ne pas devenir un être démoniaque. Вот почему надо быть бдительным, чтобы не становиться демонической личностью. Devenir un démon, c'est très facile. На самом деле очень легко становиться демоном. C'est tout à fait le contraire. Devenir un dévot, c'est très difficile. И наоборот, становиться преданным очень трудно. Si on commence à faire une auto-analyse, если мы начнем анализировать самого себя, et écrire sur le papier, en fait, dans 2 colonnes, и написать на бумаге на 2 колоннах, qu'est-ce qu'on a fait de bon dans la journée et qu'est-ce qu'on a fait de mauvais dans la journée. Что мы делали хорошего в течение дня и что мы делали плохого в течение дня. Qu'est-ce qu'on a fait pour Krishna et qu'est-ce qu'on a fait pour nous. Что мы делали для Кришны и что мы делали для себя. La première colonne va avoir juste 1-2 points. В первой колонне будет
одного или два пункта. Et dans le deuxième colonne, il y aura une centaine de points. А на второй колонне будет сотни. Car nous sommes, notre intellect est bourré de faux concepts de l'existence. Потому что наш разум наполнен ложными концепциями. Ce qu'on appelle moha. И что и называется моха. Le faux concept. Ложная концепция. Et ce moha, en fait, vient de tamas. И это моха исходит от тамаса. Et la chose la plus tamasique, c'est quand on dit que l'âme n'existe pas. И самая тамасичная вещь – это когда мы говорим, что души не существует. C'est à partir de là, en fait, quand on dit que l'âme n'existe pas, on commence à appliquer un faux concept que nous sommes ce corps. С того момента, когда мы утверждаем, что души нет, мы начинаем развивать ложную концепцию, телесную ложную концепцию. Donc, ce moha, ce faux concept, en fait, fait naître un autre faux concept. Моха – это ложная концепция, рождает другую ложную концепцию. Maha-moha. Маха-моха. Un grand faux concept. Это называется большая ложная концепция. Et ce moha veut dire que si je suis ce corps, ce que je dois faire, je dois gratifier mes sens. Эта ложная концепция говорит, если я есть это тело, я должен наслаждать это тело. Et en fait, ce concept, ce maha-moha, c'est celui qui, en fait, devient le frein, le plus important frein dans notre progrès spirituel. Вот эта концепция маха-моха становится самым большим тормозом нашей духовной развития. Même si on entend les conversations sur Krishna, даже если мы слышим разговоры о Кришне, et ça commence petit à petit nous plaire, и потихоньку это нам нравится, ce faux concept nous murmure sur l'oreille. Эта ложная концепция шепчет над ухом, под ухом, в ухо. Hein? Ce faux concept murmure dans notre oreille en disant n'accepte pas Krishna, n'accepte pas Krishna. И эта ложная концепция нам говорит: не принимай Кришну, не принимай Кришну. Car tu vas te priver des filles, de l'alcool, de jeux d'hasard, etc., de la viande, de bonne association avec les gens sympas. Потому что ты будешь вынужден отказаться от красивых женщин, от алкоголя, от азартных игр, от мяса и общения с хорошими людьми. Tu seras rejeté par la société. Общество тебя не выпросит, оттолкнет, отвергнет. Donc c'est pas la peine d'accepter Krishna, c'est inutile. Tu n'auras que des soucis avec lui. Не стоит принимать Кришну, с ним только проблемы. Okay. Et en effet, ce faux ego, ce faux ego qui reflète en fait dans notre intellect, qui projette ce faux concept. Таким образом, ложное эго, которое отражается в нашем разуме и проектирует вот эту ложную концепцию. Okay. Donc, on va continuer.
le verset 22. Ma chère et jeune épouse, il est certainement naturel entre parents et amis qui se rencontrent de se lever afin d'échanger des paroles de bienvenue et de se rendre mutuellement son hommage. Mais les êtres d'intelligence qui ont atteint le niveau spirituel adressent cet hommage à l'âme suprême, sise dans le corps, et non à la personne qui s'identifie à celui-ci. Пребывая в чистом сознании... Моя юная жена, безусловно, друзья и родственники оказывают друг другу почтение, вставая со своего места, приветствуя друг друга и кланяясь. Однако люди, достигшие трансцендентного уровня, обладают духовным разумом и поэтому оказывают почтение сверхдуше, которая находится в теле, а не человеку, отождествляющее себя с телом. Donc ici, Seigneur Shiva utilise ce mot sumathyame. Здесь Господь Шива употребляет слово суматьяме. Ma jeune épouse. Моя юная супруга. En fait, d'une façon très douce, Seigneur Shiva veut dire que tu es très jeune et sûrement tu ne vas pas comprendre ces choses-là. Тонким образом Господь Шива хочет сказать, что ты еще очень молодая, и такие вещи ты не поймешь. Et pour ça que je vais te donner encore un autre argument pour lequel tu ne dois pas y aller. И вот почему я тебе приведу еще другой аргумент, чтобы ты не пошла туда. Et en fait, il dit que on peut voir comment les gens rendent l'hommage l'un à l'autre. Мы можем увидеть, как люди выражают почтение друг к другу. Et ceux qui sont dans le concept corporel, ils rendent les hommages à un corps de quelqu'un d'autre. И те, которые находятся в телесной концепции, они выражают почтение к телу. Телу. К телу. Non, телу. К телу. Выражают почтение телу. Mais si on regarde, qu'est-ce que ça veut dire ce corps? Если хорошенько посмотреть, что означает это тело? C'est la terre, l'eau, feu, air et terre. Это земля, вода, огонь, воздух и пространство. Ça veut dire je rends mes hommages à ces 5 éléments. Это означает, я выражаю свое почтение к этим 5 элементам. Ou je rends mon hommage à une position que ces 5 éléments occupent dans cette société. Или я выражаю свое почтение позиции, в котором находятся эти 5 элементов. Si ces 5 éléments se trouvent sur un trône de roi, donc ils sont dignes d'être respectés. Si les mêmes 5 éléments se trouvent par terre dans la rue, sur le trottoir, ils ne sont plus dignes d'être respectés. Это получается, если эти 5 элементов находятся на троне царя, они достойны уважения. А если эти 5 элементов находятся на земле, они недостойны уважения. Mais Seigneur Shiva dit que les gens qui se trouvent sur le niveau transcendantal, Но Господь Шива говорит,
Те люди, которые находятся на трансцендентальном уровне, il rend son hommage à l'âme suprême qui se trouve dans le corps de chaque être vivant. они выражают свое почтение к сверхдуше, который находится в сердце каждого живого существа. Par exemple, quand un disciple rend ses hommages à maître spirituel, Когда ученик выражает свое почтение своему духовному учителю, il peut voir que le maître spirituel ne répond pas de la même façon. Ça veut dire lui-même, il ne rend pas l'hommage à son disciple. и ученик может заметить, что свой духовный учитель не выражает свое почтение к самому к ученику. Mais en réalité, il le fait d'une façon mentale. Но на самом деле духовный учитель это делает в уме. Parce qu'il sait que Seigneur suprême se trouve dans le cœur de son disciple. Потому что он знает, что Верховная Личность Бога находится в сердце своего ученика. Et c'est pour ça qu'il rend l'hommage à son disciple, mais d'une façon invisible. Вот почему учитель тоже выражает свое почтение, но невидимым образом. Donc ça, c'est encore une raison pour laquelle Seigneur Shiva dit qu'il ne faut pas y aller. И вот это тоже один из аргументов, что Господь Шива приводит, из-за которого не надо было идти в дом своего отца. Ou autrement dit, il dit qu'ils ne vont pas te respecter parce qu'ils voient que tu es ces 5 éléments qui occupent une position plus basse que eux. Или другими словами, он хочет сказать, они считают, что ты являешься этими 5 элементами, которые находятся в низшем уровне, чем они. И поэтому не выразят тебе уважение. Verset 23. Текст 23. C'est en pleine conscience de Krishna que je m'emploie continuellement à rendre hommage à Vasudeva, le Seigneur. La conscience de Krishna est le niveau de conscience pure où la personne divine qui a nom Vasudeva se révèle sans que le moindre voile subsiste. Пребывая в чистом сознании Кришны, я всегда выражаю почтение Господу Васудеве. Сознание Кришны – это вечно чистое сознание, и когда человек обретает его, пелена, застилавшая от него верховную личность Бога Васудеву, спадает с его глаз. Donc, dans ce verset, Seigneur Shiva essaie d'expliquer à son épouse Sati в этом стихе Господь Шива старается объяснить своей супруге Сати, quelle est la raison pour tel comportement qu'il a. Объясняет причину его поведения. Et cette raison, c'est que parce qu'il est en permanente méditation sur Seigneur suprême Shri Krishna. Это потому, что он находится на постоянной медитации на Верховную Личность Бога. Il dit que la conscience Krishna, c'est un élément pur et éternel.
И он тут говорит, что сознание Кришны – это чистый и вечный элемент. Et en fait, ça enlève l'influence de trois gunas sur notre conscience. И это снимает влияние трех гун материальной энергии на наше сознание. Et comme ça, on commence à voir Seigneur suprême. И таким образом мы начинаем видеть Верховную Личность Бога. En effet, la conscience Krishna, c'est quelque chose d'éternel. Сознание Кришны – это нечто вечное. Et elle est dans la catégorie Achintya, И это находится в категории Ачинтья. impercevable, impostижимо. Непостижимо. Donc, on va le percevoir d'une façon éternelle. Мы будем постигать его вечно. Et chaque fois, quand on va la percevoir de nouveau, on va dire, oui, tout ce que j'ai compris avant, c'était bien, mais c'était pas ça. C'est ce que j'ai compris aujourd'hui, ça c'est le plus important. Мы каждый раз, когда мы будем постигать его, мы скажем, вот все, что я постиг вчера, это не так уж важно, а вот сегодня все, что я постиг, это очень важно. Krishna, par sa nature, il se nouvelle tout le temps, tout le temps, tout le temps. По своей природе Кришна возобновляется все время. Il est toujours Nava, Nava, Nava. И он всегда является Нава, Нава, Нава. Nouveau, nouveau, nouveau. Новый, новый, новый. C'est pour ça qu'en fait, la conscience de Krishna ne vieillit jamais. Вот почему сознание Кришны никогда не стареет. Et on n'arrive pas à s'habituer à la conscience Krishna. И нас не получается привыкнуть к сознанию Кришны. En fait, c'est pour cette raison, quand on comprend un jour qu'est-ce que c'est la conscience Krishna, Вот почему, когда однажды мы понимаем, что означает сознание Кришны, on n'arrive pas à s'habituer avec ça parce que elle change. и у нас не получается привыкнуть к этому, потому что это все время меняется. Elle montre ces divers aspects, И каждый раз она показывает разные аспекты, ces diverses facettes. разные стороны. Et des fois, ces diverses facettes ne se ressemblent pas entre eux. И иногда вот эти разные стороны совсем не похожи друг на друга. Et nous pensons, est-ce que c'est la même chose? И вот почему иногда мы думаем, разве это та же самая вещь? C'est comme par exemple, vous n'avez jamais vu un éléphant. Это как бы вы, если бы вы никогда не видели слона. Et quelqu'un vous amène une oreille d'un éléphant. И кто-то вам приносит ухо слона. Dit que ça, c'est un éléphant. И вам говорит, вот это слон. Et l'autre qui vous amène un pied d'éléphant. А кто-то другой приносит к вам ногу слона. Il dit, ça, c'est l'éléphant. И говорит, вот это и есть слон. Et troisième amène la queue. Кто-то другой приносит хвост. Il dit, ça, c'est l'éléphant. И говорит, вот это и есть слон. Et vous dites, non, c'est pas possible. Regardez, toutes les trois choses ne se ressemblent pas. А вы говорите, нет, это невозможно. Вот эти три вещи не похожи друг на друга. Mais celui qui connaît l'éléphant, Но тот, кто знает, что такое слон, il arrive et il dit, voilà, en fait, ça c'est l'oreille, ça c'est la queue, ça c'est la trompe, ça c'est les pieds, etc. Il met tout à sa place et comme ça, on voit qu'est-ce que c'est un éléphant.
Тот, кто знает, что такое слон, приходит и говорит: вот смотрите, вот эта часть, это ухо, это ноги, это хвост, и он все ставит вместе, и уже понятно. Ça, c'est le maître spirituel. И вот это и есть духовный учитель, Qui nous aide à s'approcher à la conscience Krishna. который нас помогает подходить или доходить до осознания Кришны. Mais il y a des choses qu'on doit comprendre nous-mêmes. Но есть вещи, которые мы должны понять сам. Ça, c'est ce qu'on appelle la réalisation. И это называется реализация. Si on agit juste de cette façon, je lis ce qui est écrit dans le livre, ici j'écoute ce que mon maître spirituel dit, mais je ne fais aucune conclusion, et si je ne fais aucune conclusion, il n'y aura jamais de la réalisation. Если я только читаю, что написано в книгах, я слушаю, что говорят другие, а сам не делаю выводы, это никогда не будет réalisation. Okay? Je peux même entendre les conclusions faites par mon maître spirituel, les accepter, mais ça ne sera pas mes conclusions. Я даже могу слышать выводы моего учителя, но все равно это не будут моими выводами. Ça veut dire que ça sera les réalisations de mon maître spirituel et pas les miennes. Это останется реализациями моего духовного учителя, но не моими. En fait, la réalisation, c'est nos conclusions que nous faisons à partir de ce que nous avons lu, entendu et pratiqué. Реализация – это то, когда мы делаем выводы из всего того, что мы слушали, читали и практиковали. Okay. Donc le verset 24. Aussi, ne devrais-tu pas aller voir ton père, même si c'est lui qui t'a donné ton corps, car il est envieux de moi, comme l'est tout son entourage. Sous l'influence de l'envie, à toi qui es digne de la plus haute vénération, il m'a insulté par de cruelles paroles, bien que je suis innocent. Поэтому, хотя твой отец и дал тебе тело, тебе не стоит навещать его, потому что он и его приспешники ненавидят меня. Эта ненависть, о достопочтимая, заставила его обрушить на меня потоки брани, хотя я ни в чем перед ним не виноват. Donc, ici, Seigneur Shiva dit à son épouse Sati que pourquoi tu prends Daksha comme mon père. Тут Господь Шива говорит своей супруге Сати, почему ты принимаешь Дакшу как своего отца? Parce qu'il t'a donné un corps. Потому что он дал тебе тело. Ou autrement dit, 5 éléments. Другими словами, это тело 5 элементов. Mais n'importe quel père pouvait te donner le même corps. Но всякий любой отец мог бы тебе дать это тело. Mais est-ce qu'il t'a donné la chose la plus précieuse, la conscience Krishna? Разве он дал тебе
самую драгоценную вещь сознания Кришны. Si un parent n'a pas donné à son enfant la conscience Krishna, Если родитель не дал своим детям сознание Кришны, vous pouvez compter que ce qu'il a donné n'a pas grande valeur. вы можете считать, что все, что он дал своему ребенку, не имеет большой цены. Regardez ce qui reste de ce corps après quand l'homme est mort. Смотрите, что остается из этого тела, когда человек умирает. Ça devient la même terre, l'eau et ses 5 éléments. И это становится землей, водой и так далее, 5 элементов. Et ça disparaît. И потом исчезает. Tandis que la conscience Krishna, si un parent donne à son enfant la conscience Krishna, ça reste. Но если родитель дает своему ребенку сознание Кришны, это остается. Nous étions plusieurs fois les témoins d'un phénomène. Мы были свидетелями одного феномена. Par exemple, les parents qui sont conscients de Krishna, ils donnent à leurs jeunes enfants, ils donnent la conscience Krishna. Родители в сознании Кришны дают это сознание Кришны к своим детям, маленьким детям. Et puis, quand les enfants grandissent, ils s'écartent de ce chemin. А когда дети взрослеют, они уходят из этого пути иногда. Ils commencent à fumer, boire, mener une vie pécheresse. Они начинают пить, курить, вести греховную жизнь. Mais un jour ou l'autre, ils reviennent et tout ce qu'ils ont appris, toute cette conscience Krishna donnée par leurs parents, revient tout de suite. Но однажды потом они возвращаются, и все, что dали его родители, сразу же возвращается. Et vous pouvez aussi penser, c'est que en fait, cette conscience de Krishna que les parents ont donnée, c'est cette conscience Krishna qui leur a donné la possibilité de retourner de nouveau dans la conscience Krishna. Мы можем сказать, вот ту сознание Кришны, что родители дали детям своим, это и позволяет таким детям однажды вернуться обратно. Le Seigneur Shiva, il dit que, en effet, ton père t'a pas donné la conscience Krishna. Тут Господь Шива хочет сказать, что твой отец тебе не дал сознание Кришны. Et ton père me déteste parce que moi, j'essaie de te donner la conscience Krishna. И твой отец меня ненавидит, потому что я хочу тебе дать сознание Кришны. Et pour la même raison, l'entourage de Daksha, de ton père, me déteste aussi. И по той же причине близкие твои родственники ненавидят тоже меня. По той же причине. По той же причине. Donc, et toi, tu vas subir la même sorte. И ты тоже подвергнешься тому же. Le verset 25. Текст 25. Si négligeant mes paroles, tu décides de t'y rendre en dépit de ces avertissements, si un proche parent commettait une insulte à ton égard, cet affront aurait aussitôt pour toi le même effet que la mort. Ainsi s'achèvent les enseignements de Bhaktivedanta sur le 3e chapitre du 4e chant du Srimad Bhagavatam intitulé Discussion entre Shiva et Sati. Если, услышав эти наставления, ты все же решишь пойти, не придав значения моим словам, тебя не ждет ничего хорошего. Ты привыкла к почету и уважению, поэтому, когда близкий человек оскорбит тебя, это оскорбление будет для тебя подобно смерти.
Так заканчивается комментарий Бхактивиданты к 3 главе 4 песни Шримад Бхагаватам, которая называется «Беседа Господа Шивы и Сати». Et dans ce verset, Seigneur Shiva dit, il donne le dernier argument pour lequel Sati ne doit pas y aller. В этом стихе Господь Шива дает последний аргумент, почему Сати не должна идти к своему отцу. Il dit que si tu y vas, en fait, n'oublie pas que toute ta vie, tu es habitué à d'être honoré et respecté. И он говорит, что если ты пойдешь к ним, вспомни, что всю твою жизнь ты привыкла к почету и уважению. Et tu vas pas supporter, en fait, d'être déshonoré. И ты не можешь вынести эти оскорбления. Et ce déshonneur va te tuer. И эти оскорбления убьют тебя. Tu vas retrouver ta mort. Ты найдешь свою смерть. Bon, qu'est-ce qui se passe après? On saura ça dimanche prochain. И что происходит потом, мы узнаем в воскресенье. Hare Krishna. Харе Кришна. Si vous avez des questions, des commentaires. Если у вас есть вопросы или комментарии, Hare Krishna, Kshananda. Hare Krishna, Julien John. Merci pour la conférence. спасибо за лекцию. Moi, j'avais une question par rapport au tout début. У меня есть вопрос, касающийся самого начала. On parlait du fait qu'on considérait les personnes qui nous permettaient de gratifier nos sens comme des amis et à l'inverse, les autres comme des ennemis. В начале, где мы говорили, что те, которые наслаждают наши чувства, считаются нашими друзьями, а те, которые нас мешают наслаждать наши чувства, являются нашими врагами. Et pour les dévots, on doit inverser la logique. И для преданных мы должны поменять логику. Et dans ce processus d'inversion, c'est surtout je prends l'exemple des couples, c'est pas toujours simple. Я хочу сказать, вот это не всегда очень просто, например, в жизни супружеской паре. Et se pose alors la question de savoir comment opérer pour que on puisse agir en tant que véritable ami. Как действовать, чтобы быть настоящим другом? Tout en étant dans la vertu ou dans satyam, en disant les choses mais sans blesser ou sans décourager. Говоря вещи, оставаясь в благости, чтобы не оскорбить других. Le meilleur exemple, c'est Seigneur Shiva. Самый лучший пример – это Господь Шива. Et vous avez vu, en fait, comment il a agi par rapport à son épouse Sati. Вы тут видели, как он поступил со своей женой. Il n'a pas dit, non, si tu y vas, c'est fini entre nous. Он не сказал, нет, если ты пойдешь туда, между нами все кончено. Oui, il n'a pas dit, tu es une femme védique, je suis la tête de la famille et tu dois m'obéir. И также не сказал, ты же ведическая жена, а я глава семьи, ты должен подчиняться мне. Должна подчиняться мне. Vous n'avez pas
vu, dans le discours de Shiva, vous n'avez pas vu ce genre d'attitude. В разговоре Шивы со своей женой вы не видели такого типа поведения, такого типа поведения. Ok, donc, et qu'est-ce que le discours de Shiva contient? Что содержит дискурс, как будет разговор? Речь, да. Что содержит речь Господа Шивы? C'est la prédication de la conscience Krishna. Это проповедь сознания Кришны. Ça veut dire, dans le contexte, en fait, de cet épisode, В контексте этого эпизода, en utilisant les éléments de cet événement, употребляя элементы этого события, il prêchait la conscience Krishna à sa femme. он проповедовал сознание Кришны своей жене. Il n'a même pas parlé de sa position de Shiva. Он даже не говорил о своей позиции Шивы. Il n'a pas dit que, tu sais, je suis la manifestation de Dieu, la personne suprême, tu dois m'obéir. Он не сказал, ты знаешь, я проявление Верховной Личности Бога, и ты должна подчиняться мне. Et ici, dans le monde matériel, n'importe quel homme prétend d'être le supérieur et la tête de sa femme. И здесь, в нашем материальном мире, мужчины претендуют быть главой семьи и быть выше, чем их жены. À la place de prêcher la conscience Krishna à leurs femmes, qu'est-ce qu'ils font? Вместо того, чтобы проповедовать сознание Кришны своим женам, ils veulent que la femme accepte leur position supérieure. Они хотят, чтобы ихняя жена принимала ихнюю высшую позицию. Pour la gratification des sens. Чтобы наслаждать чувства. Et l'homme pense, voilà, c'est moi qui contrôle tout. И мужчина думает, вот, это я контролирую все. Tu vas faire comme je te dis. И ты должен сделать, как я тебе сказал. Bon, les femmes font la même chose. Hein. Но женщины делают то же самое. Vous savez qu'il n'y a pas de différence. Вы знаете, что нет разницы. Donc, encore en revenant à ta question. Еще раз возвращаясь к твоему вопросу. Pour rester toujours dans la position d'un ami, чтобы оставаться всегда на позиции друга, il faut prêcher la conscience Krishna. Надо проповедовать сознание Кришны. Même si ça ne plaît pas à cette personne. Даже если это не нравится этой личности. Je vais vous redonner un exemple que peut-être je vous ai déjà donné. Я сейчас приведу пример, может быть, я уже привел этот пример. Приводил. Quand on est venu dans la conscience Krishna il y a 30 ans, 30 лет тому назад, когда мы только что пришли в сознание Кришны, on avait beaucoup d'amis. У нас было много друзей. Et tout le monde voulait continuer à avoir cette amitié. И все хотели продолжать эту дружбу. Mais à leur façon. Но по-своему. Ça veut dire boire, fumer, manger de la viande et parler des choses stupides. Это означает пить, курить, есть мясо и говорить о незначительных глупостях. Et on voulait ça arrêter d'une façon. И мы хотели как бы остановить все это. On ne savait pas comment faire.
И мы не знали, как это остановить, pour que ça soit correct. чтобы это был корректным Et образом. Seigneur Krishna nous a inspirés. И Господь Кришна нас вдохновил. Il nous a montré comment on peut se débarrasser des mauvaises personnes et garder les bonnes. И Он показал нам, как можно избавиться от плохих людей и поддерживать хороших. On a commencé à prêcher la conscience Krishna à tout le monde, Мы начали проповедовать сознание Кришны всем, à tous nos amis, à tous nos connaissances, etc. всем нашим друзьям, знакомым. Et ce qui était intéressant, c'est qu'eux-mêmes, ils ont arrêté l'association avec nous. И что случилось? Они сами прекратили общаться с нами. Et ceux qui n'ont pas arrêté, qui ont continué à avoir une association avec nous, ils sont devenus les dévots ou ils aiment les dévots. И те, которые остались и продолжали общаться с нами, это те, которые стали преданными или стали друзьями преданных. Voilà, donc en tout cas, sachez que la meilleure façon, c'est de prêcher la conscience Krishna. Таким образом, знайте, что самый лучший вариант – это проповедовать сознание Кришны. Peut-être on ne sait pas comment l'appliquer dans un cas précis. Может быть, иногда мы не знаем, как его применить в нужном месте. Par exemple, vous rentrez chaque soir, rentrez tard, et votre femme dit « J'en ai marre que chaque soir tu rentres tard. » Например, каждый вечер вы возвращаетесь домой поздно, и ваша жена вам говорит: «Не надоело, что каждый день ты возвращаешься поздно». Et comment vous devez appliquer la conscience Krishna dans ce cas précis? И как вы должны применить сознание Кришны в этом случае? Ça dépend de votre réalisation. Это зависит от вашей реализации. On ne peut pas vous donner des conseils tout prêts. Мы не можем вам дать готовые рецепты. C'est votre réalisation qui va vous guider. Это ваша реализация будет вас направлять. Et en fait, on a bien dit qu'est-ce que c'est la réalisation? C'est les conclusions que nous faisons d'après ce qu'on a entendu, lu, compris et fait. И как мы сказали, что означает реализация? Это реализация – это выводы, что мы делали после того, что читали, слышали, поняли и действовали. J'ai répondu à ta question, Julien? Я ответил на твой вопрос. Très bien. Hare Krishna. Jai Shri Krishna. Bien. Харе Кришна. Hare Krishna, Hare Krishna. Примите, пожалуйста, мой поклон Акшана. Jai Shri Prabhupada. Есть немножко времени, да? Я хотел уточнить, вот меня заинтересовал такой вопрос. Вот сати и дурга, да, две разных формы материальной энергии. Вы один из прошлых, да. Сати и дурга являются разными проявлениями материальной. Сати и дурга se présentent deux présentations du monde matériel. De l'énergie. De l'énergie matérielle. Вы говорили, что сати это такой аспект материальной энергии, который нуждается в защите, а дурга... Vous avez dit que Sati, c'est un aspect de l'énergie matérielle qui a besoin de la protection. А дурга, я не помню, что она олицетворяет. Je me ne rappelle pas qu'est-ce que présente Durga Devi. Ну, в чем вопрос? Видно, что Дурга с Шивой гораздо дольше. То есть Сати с Шивой совсем немного времени. Ну, как бы живет или находится рядом. Comment on a vu
que Sati Devi a vécu peu de temps avec Seigneur Shiva et Durga Devi a vécu longtemps. А Дурга, она вот прям очень долго и постоянно и вечно. То есть мы, когда упоминаем Шиву, мы говорим всегда Дурга и Шива, или Парвати и Шива. Et on voit que Durga Devi vit avec Shiva constamment, éternellement, longtemps, et souvent c'est quand on parle de ce couple, on dit Durga Shiva ou Parvati Shiva. En effet, Оксана Прабhu, я прошу прощения, и просто закончу. И именно от Дурги у Шивы есть дети. И вы бы могли вот в этом ракурсе, что это разные аспекты материальной энергии, объяснить, почему именно так, почему Сати недолго с Шивой, а Парвати или Дурга практически постоянно. Est-ce que vous pouvez expliquer pourquoi Sati était pas longtemps avec Shiva et Durga est tout le temps avec lui et en plus ils ont eu un enfant? En effet, comme nous avons expliqué précédemment, Как мы раньше сказали, l'énergie matérielle manifeste, durant la création, manifeste divers aspects de sa nature. Материальная энергия во время творения проявляет свои разные аспекты. Comme on a dit, Sati, en fait, c'est un aspect de l'énergie matérielle qui a besoin d'un soin et de protection. Как мы сказали, Сати – это аспект материальной энергии, который нуждается в протекции, защите. Durga, c'est un autre aspect de l'énergie matérielle. Durga – это другой аспект материальной энергии. C'est l'aspect de Nil Shakti. Это аспект Нил Шакти. En fait, c'est l'aspect destructeur. Это аспект уничтожения. Okay. Mais Durga Devi, en fait, l'énergie matérielle a aussi un autre aspect, c'est Parvati. Но материальная энергия имеет еще другой аспект, который представляет Парвати. Et Parvati, c'est l'aspect maternel de l'énergie matérielle. И Парвати является материнским аспектом материальной энергии. Okay. C'est pour ça qu'en fait, elle est comme une mère. Chaque mère donne la possibilité de naître un enfant. И она как мать, и как каждая мать дает рождение ребенку. Chaque mère, en fait, met à la disposition de son enfant son utérus. И каждая мать предоставляет свое лоно для ребенка, для рождения. Elle donne son lait, son sang, son énergie, etc. Она дает свое молоко, кровь, свою энергию. Cet aspect, c'est Parvati. Вот этот аспект и представляет Парвати. Et en effet, leur durée, ce n'est pas temporaire. И ихние отношения не временные. C'est parce que c'est manifesté et non manifesté. Это только или проявленные, или не проявленные. Par exemple, Parvati n'a pas d'enfant d'un seul coup.
Например, Парвати не родила сразу ребенка. Après, quand elle a eu l'enfant, ça ne veut pas dire que cet enfant n'existait pas avant. И еще, когда у нее родился ребенок, это не значит, что этот ребенок не существовал раньше. Et cet enfant est un double aspect de Parvati et de Seigneur Shiva. И этот ребенок имеет двое аспектов. Один из Парвати, а другой... Двойной аспект. Один из Парвати, а другой из Шивы. Ok? Donc, pour ça, en fait, on doit comprendre que l'énergie matérielle a aussi d'autres aspects. И мы должны понять, что у материальной энергии есть и другие аспекты. Mais pourquoi, en fait, il y a une apparence de Sati, Parvati, Durga temporaire? Par exemple, il y en a un qui est court, l'autre est plus long, l'autre est encore plus long. Почему есть эти три проявления Сати, Парвати, Дурги? Одна короткая, другая более длинная, а третья более длинная. C'est selon les relations entre un être vivant et l'énergie matérielle. Это зависит от отношений живого существа с материальной энергией. Je vais vous donner un exemple. Я сейчас вам дам пример. Est-ce que l'homme prend plus de soin de l'énergie matérielle ou il exploite l'énergie matérielle? Человек заботится больше о материальной энергии, чем эксплуатирует? Bien sûr que non. Конечно же, нет. Il prend soin d'énergie matérielle très peu et il exploite millions fois plus. Он заботится очень мало о материальной энергии, но миллионы раз больше эксплуатирует ее. Comme chaque enfant dans ce monde matériel, il exploite plus sa mère qu'il prend soin de sa mère. Это так же, как каждый ребенок в этом материальном мире эксплуатирует больше свою мать, чем заботится о ней. Okay. J'ai répondu à ta question? Я ответила на твой вопрос. Да, полностью. Спасибо большое. Hare Krishna. Oui, entièrement. Merci. Ok. S'il n'y a pas de questions, Hare Krishna, cher dévot, on va continuer dimanche. Если нет вопросов, Харе Кришна, дорогие преданные, и мы продолжим в воскресенье. Demain matin, notre cher Vraj Mohan Prabhu va donner une conférence à 8 heures. Завтра в 8 часов утра наш дорогой Радж Мохан Прабху дает лекцию. Avec vos bénédictions. С вашими благословениями. Hare Krishna. Харе Кришна. Krishna. Shri Srimad Bhagavatam ki jai. Jai. Shri ki jai. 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 Akshananda Prabhu ki jai. Jai. Gloire au dévot. Hare Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna.